Мишка, Мишка, где ты был? За малиною ходил. Я принес малины детям две корзины. Ясным солнечным деньком к нам пчела влетела в дом. Полетала, пожужжала и куда-то вдруг пропала. Почему же ты, пчела, меду нам не принесла? Плачет маленький щенок, плачет, заливается. Хочет грозно он рычать, а не получается. Этой ночью на лужок выпал беленький снежок. И теперь зайчонок смело может прыгать в шубке белой.